Всем привет! Мы сейчас пришли на празднование Ивана Купала. Сегодня 6 июля, и вот сегодня на завтра отмечают этот праздник. Вот на этом озере, это недалеко от нашего дома, я уже как-то снимала влог отсюда. Здесь большое торжество, и вот выступали уже там разные бабушки с народными песнями, сейчас что-то типа дискотеки. И еще будут пускать венки на воду, прыгать через купальский костер, сжигать соломенного копну из соломы. Там. В общем, по всем традициям отмечают праздник. И я помню, когда я в детстве, мы всегда на этот праздник ездили на дачу, и там собирались компании, и там целую ночь гуляли, дискотека и концерт. В общем, это была самая яркая ночь летом. И вот сейчас здесь гуляем с мужем, с маленьким, и я вспоминаю, как это все было, такие очень классные воспоминания. Так что посмотрим, как в Киеве отмечают этот праздник. На самом деле я первый раз в Киеве его отмечаю, а не на даче. Вот, так что сейчас подойдем туда поближе и посмотрим, что там происходит. Здесь гулянка, наверное, будет до утра, но мы идем домой, потому что маленькому пора спать. А мы с мужем, после того, когда уложим, пойдем искать цветение папоротника. Вы знаете, что только в купальскую ночь его можно найти. Так что увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока!